Всем привет, друзья! Сегодня покажу, что я получила с сайта AliExpress. Бусинки красивые вот такие и бронзовая фурнитура. Начну с бусин. Вот такие бусины. Посмотрите, какой цвет красивый. Написано, что это агат. Очень понравился мне цвет такой. Он хорошо совпадает с камерой. Видно, да? Здесь такие вкрапления идут желтые. И такой интересный цвет. Светло-зеленый. Понравился мне цвет, поэтому я и выписала такие бусины. Уже придумала украшения, так что будем делать вместе украшения. Цвет необычный. Я люблю все необычное. Так, дальше. Вот такие зеленые бусинки. Как написано, что это кварц. Видите, он через бисер пропущен на ниточку. Уже готовые бусины можно переодеть на тросик ювелирный, поставить замочек и вот так носить. Или какой-нибудь маленький кулончик подвесить. Можно и так оставить, но кто, конечно, любит что-нибудь придумать интересненькое, конечно, можно смиксовать такие бусинки другим цветом и сделать красивое украшение. Цвет красивый, оливковый такой, 8 миллиметров бочонки и 38 штучек на ниточке. Понравился мне цвет. И как выполнены, именно форма такая красивая, граненая. Красивый цвет. И вот такие тоже зеленого цвета, только бочонки уже побольше. Здесь 10 миллиметров идет. И написано, что это из нефрита. Тоже через бисер проставлены. Можно также их переодеть на тросик, поставить замочек и носить вот так. Очень красивый цвет. Совпадает. Все, цвет совпадает на камеру. Один в один. Тоже цвет красивый. Мне понравился. Здесь уже побольше бочонки, чем здесь. 8 миллиметров и 10. Красивые бусины. Мне кажется, даже вот, посмотрите, можно вот этот цвет совместить. Да, подходит хорошо. Ну, посмотрю. Может быть, и сделаю вместе. Дальше это идет жемчуг, под жемчуг. Это, конечно, не натуральный жемчуг. Жемчуг шел, как говорят продавцы. Мне очень понравился цвет такой. Я давно хотела именно такую расцветку. Здесь на ниточке идет 3 цвета вот таких вот бусин. По 3 нанизаны. Красивый оливковый цвет. И вот этот красивый такой малиновый. Мне понравились очень бусины. Они качественные. Давно на них смотрела и решила взять все-таки. И не пожалела, что они все ровненькие. Нет никаких изъян на бусин. 10 миллиметров и 8 миллиметров. Именно этот цвет выбрала, потому что планировала украшения делать. И нравится мне этот цвет. Интересный, да? Ну, а это бусины
очень яркие, прияркие. Посмотрите, какие. Немного на камеру искажает. Они более такие розоватые, совсем фиолетовые на камеру. Более малиновые они. Ну, я не скажу, что это пластмасска. Они довольно-таки тяжеленькие. Наверняка какой-нибудь камень внутри и просто так покрасили красиво. Такой фиолетовый цвет и сверху как будто разбрызгали золотой краской. Я не думаю, что это пластмасса. Может быть, полимер какой-нибудь. Но мне понравился цвет. Я люблю такие яркие цвета. И, конечно же, я их с каким-нибудь цветом другим буду миксовать. Потому что из одних этих бусин сделать можно, конечно, сделать, но я думаю, это будет слишком ярко. Их как несколько бусин проставить можно с каким-нибудь смиксовать. Это я уже придумаю. Но мне понравился цвет. И бусинки красивые, ровненькие все. И выбрала еще вот такие, как рондели, желтенькие, желтого цвета. Цветов было много, разных вариантов. По-моему, даже 14 расцветок разных. Я уже покупала ранее такие. Под бирюзу брала. Похоже на варисцит, но наверняка же это не варисцит, а под варисцит, наверное. И здесь 4 миллиметра, толщина 2 миллиметра бусинки. Я их брала, сейчас покажу вам кулон, именно для этого украшения. Видите, здесь такие есть вкрапления, очень похожи по цвету. И буду я их пропускать вместе. Очень хорошо подходит цвет. Видите, здесь и бусинка один в один. И вот этот цвет мне понравился. Так что буду делать украшение. Если хотите, я сделаю его на камеру. Оно необычное просто. То есть обычное, но ничего особенного нет. Ну, если захотите, я сделаю. Так, дальше у меня будет фурнитура. Сейчас я раскрою. Это вот такие медные, то есть бронзовые проставочные бусины. Они плоские, но она, вот видите, на торце очень красивый рисунок. Мне очень они нравятся. Они у меня закончились, так как я часто использую их в украшениях. И они у меня закончились. Я их даже в вышивке где-то проставляю. Можно вышить, бисеринку поставить, и красиво смотрится. И между бусин, если поставить, они красиво смотрятся. Конечно, рисуночек прячется, но зато они хорошо разделяют бусины. Мне нравятся именно с бронзой, когда проставлять. И здесь 100 штук в мешочке идет. И бусинка 7 миллиметров. Они тяжеленькие. Ну вот мне 100 штук на несколько украшений, я думаю, хватит. Так, дальше. Это коннекторы. Давно я на них смотрела. Такие есть и в серебре. Что мне больше всего нравится, что здесь петельки идут вот в таком положении. И очень красивый рисунок здесь. Можно, наверное, и бусинку приклеить в серединку. Можно ничего не клеить. Можно вышивку поставить. Ну, а я планирую такие именно кругленькие соединять две части мемори проволоку. Здесь не нужно колечки на лишние надевать. Вот. Надели проволоку с двух сторон, внизу и вверху. И у вас уже соединены две части мемори проволоки. Очень удобно. Коннекторы такие. Можно в серьги пустить. Они
по размеру очень хорошо будут смотреться. Сейчас я скажу 17 на 24. Вот так 17 на 24 с петельками уже. Тоже в сережках будут красиво смотреться. Такая красивая деталь. Рисунок красивый. Очень понравились. В комплекте идет 20 штук. Дальше это вот такие бусины проставочные. Мои любимые бусинки. Тоже я их люблю. И тоже у меня их осталось совсем мало. И я решила еще подкупить. В разных цветах есть такие бусины. Вот такие они. Плоские. И в пакетике 100 штук идет в комплекте. И размер их 6,5 на 4 миллиметра. Очень они мне нравятся. Рисунок красивый. Дальше это такие подвесочки. В комплекте 3 подвески. И посмотрите. В виде такой морское какое-то существо. То ли ракушка, то ли улитка. Что-то морское. Размер 32 на 30. И я их, когда увидела, сразу морское украшение захотелось. Ну, конечно, сейчас я делать не буду. Я их взяла для лета. Ничего, лето впереди, не за горами. Так что будет морское украшение с такими подвесками. И были в серебре такие подвесочки. Понравились. Вот так сзади они выглядят. И недорого это стоит, поэтому я их и взяла. Вот такие шапочки. Они такие красивые были на фотографии у продавца. И пришли, когда я смотрю, посмотрите, да, красиво смотрится. Но здесь есть один недостаток. Вот эти кончики на некоторых шапочках есть вот такие неровности. Вот вам видно, наверное, да? Они толстенькие, сами шапочки. Но вот по краю идут такие срезы неровные. Вот так они смотрятся хорошо. Но когда сбоку вот так красиво смотрятся, да? Очень даже. Написано, что 10 миллиметров. Но я надела на бусину 10 миллиметров. И мне кажется, что они очень большие для 10 миллиметров. Посмотрите. Большая бусинка. И на 12 миллиметров очень хорошо она села. Но если делать украшения в таком стиле винтажном, я думаю, можно их применить. Мне жалко их выкидывать. Здесь вот видно вам, да, немножко есть такие неровности по краям. Вот это ровненькое, а вот здесь не очень. И если делать такое винтажное украшение, можно поставить, я думаю. Если кто-то выписывал такие, расскажите, у вас тоже такие пришли шапочки? Они и в серебре, по-моему, есть такие. В античном серебре. Всего лишь здесь 30 штучек. Немного. Но они и недорого стоили. Дальше это вот такие лесенки. Посмотрите, как лестница натуральная. Здесь есть лицо, изнанка. Ну и я, когда увидела на картинке, мне пришла в голову идея, как использовать. Но когда они пришли,
Мне кажется, что они большеваты для моей идеи. Я думала делать украшения, например, несколько рядов на мемори проволоки и соединять. Да, вот можно вот так поставить и провести, например, 3 ряда в эти отверстия, поставить, если большие бусины. Конечно, можно это придумать, чтобы они не двигались. Большие бусины поставить. Это надо просто надеть бусинки и посмотреть, как оно будет выглядеть. И будет оно держаться или нет. Здесь просто большое отверстие. Сама лесенка 51 миллиметр, а здесь сантиметр идет. 10 штук в комплекте. Ну, я думаю, все равно я им найду применение. Если не в украшении, то можно и кулон какой-нибудь придумать. Можно что-нибудь придумать интересненькое. Подумаю обязательно. Так, дальше листики. Вот такие небольшие, красивые листики. Очень понравились мне. В таком винтажном стиле. Они немножко с почернением бронзы. Посмотрите, какие красивые, аккуратненькие. С двух сторон рисуночек. Они немного загнуты. Здесь есть дырочка. Можно такой листик и делать. Можно в брошке, веточки с гроздями, бусинками. Пропустить такие листики. Или на удлиняющую цепочку для украшения сзади поставить. Она небольшая и будет хорошо, я думаю, смотреться. Сам листик 16 миллиметров на сантиметр идет. Очень понравились. Такие аккуратненькие, небольшие, красивые листики. Брошку можно сделать цветочную. И листики эти вот так вот пришить. Тоже будут красиво. Вот такая была у меня интересная распаковочка. Много красивых бусин. Мне все понравилось. И если вам понравилось, все будут ссылочки под видео. Заходите, выбирайте. Если вам понравилось мое видео, поставьте мне пальчики. Мне будет очень приятно. Кто не подписался, подписывайтесь. Нажимайте на колокольчик, чтобы приходили уведомления. Ну а я с вами не прощаюсь. До скорых встреч. Всем пока!